Сейчас все, абсолютно все, у кого свободная рука, работаем мысленно, абсолютно мысленно. Сейчас каждый мысленно через экран, прямо вот через экран, просуньте руку через экран и положите мне руку на сердце и послушайте, слышите ли вы стук моего сердца. Если слышите, поставьте плюсики. Если не слышите, поставьте минусы. Тепло. Чувствуете, как стучит сердце? Вы представляете, какой механизм, какой мощный агрегат находится в моем теле? Ни одна атомная станция не сравнится. Возьмите это тепло и приложите к своему сердцу. У меня много его. Не стесняйтесь. Меня Создатель постоянно снабжает энергией. Возьмите это тепло и приложите к своему сердцу. Почувствуйте внутри себя такое теплое такое ощущение добра и блага. Чувствуете? Любите свое тело, берегите свое тело, храните тепло, храните любовь и заботьтесь о своем организме, о своем сердце, так же, как оно о вас заботится, подсказывает, бережет и любит. Как ощущение? Я прямо... Вы не представляете, я столько рук чувствую. Они прямо, знаете, много-много. Вы знаете, как в детском саду много-много детишек бегут к тебе и протягивают к тебе ручки, прижимаются. Да, тепло и спокойствие.